Анастасия, расскажите про свой проект, у чем его инновация? Задачей моего проекта было разработать архитектурный корпус на 400 студентов в структуре студенческого кампуса на 3000 студентов. Это инновационная более работа. Вот, преподаватели в прошлом семестре предложили данную тему как экспериментальную. И, как видите, результат дал о себе знать. Это была очень интересная работа, и помогали и преподаватели, и студенты. Че интересно вам было брать участие у конференции? Это насколько важливо для вас была победа? Конечно, было интересно принимать участие, и приятно, что оценили работу. Это стимулирует дальнейшее развитие как нас, студентов, и как молодежь. Дениса, насколько для вас было важно победить? Ой, вы знаете, это было очень интересно. Вот в плане, мне больше понравилось в этом всем это сбор данных, то есть ходишь ты по разным предприятиям, по разным департаментам и как бы они не всегда очень охотно дают знания, но ну, когда ты говоришь, что ты студент или это для того, для проекта, они да, да, конечно, то есть всегда идут навстречу, они поначалу думали, что у меня это дипломный проект, потом я сказал, что нет, это на конференцию, они вот, пожалуйста, возьмите, пожалуйста Я кажу, хорошо, спасибо. Тобто мені більше понравился момент збору інформації. Ну, на перемогу ви очікували? Конь, ну я розраховував більше не победу, а як за участие. То Тобто мені інтересна була сама розробка. Добре, дякую. Олена, в університеті відбулася нещодавно міжнародна практична конференція. Яка її тема та наскільки це важлива подія саме для вашого університету? Да, действительно, вот этот вот конкурс инновационных проектов, в котором ребята приняли участие и победили, он проводился именно в рамках второй международной научно-практической конференции «Стратегия развития городов, молодежь и будущее, инновационный лифт». Она проводится на базе Харьковского национального университета городского хозяйства при поддержке правкома студентов. Нам было очень важно, когда мы начинали эту работу, чтобы студенты проявили свою инициативу. Студенты, молодежь, они всегда смотрят немного по-другому на все вещи. И вот эти вот инновационные какие-то идеи, нам очень важно было их во-первых, взять в университете, потому что студенты, они не всегда знают, куда можно обратиться со своими идеями, где их можно внедрить. И вот эта вот конференция уже второй год подряд, во-первых, она имеет очень большое значение в нашем университете, она поддерживается ректором университета, деканами, проректором по научной работе. Они нам всегда помогают. Мы Проявляем свои организаторские способности, но и ребята, они своими тезисами, над инновационными проектами, они саморазвиваются. Мне было очень приятно видеть ребят, которые пришли к нам на конференцию в первый раз, они очень заинтересовались, студенты, это первокурсники, и они подошли, спросили, как мы можем принять участие в следующем году. И это именно благодаря той презентации, которую сделали победители конкурса. Кроме самого конкурса инновационных проектов у нас прошел интернет-форум, материалы у нас размещены на сайте. Много стран, не только из Украины, но и из многих к нам пришли материалы. И нам очень приятно, что эти наши инициативы студенческие, ведь это делают все сами студенты, они поддерживаются. Виктор, а сколько участников всего было присутствовало на конференции? Из каких мест, стран, та, кто наиболее себя показал, ну, кроме наших аркевьян? Ну, В нашей конференции принимали участие 150 участников. Они размещали свои, свои тезисы, информацию на нашем сайте. Из Принимали участие люди из разных стран, из России, Белоруссии, Казахстана, Словении и, конечно же, из нашей Украины, из, из разных уголков Украины принимали участие в нашей конференции. Большую активность, конечно, проявили наши студенты, потому что это как бы, мероприятие проходит в их родном университете, и они не, стали, не остались равнодушными к этому мероприятию. Олена, ви сказали, що студенти мають дійсно новий свіжий погляд на е, стан речей. Дослідження студентів носять практичний характер? А ви знаєте, звісно ж. В прошлом году на пленарном заседании нашей конференции был Харьковский городской голова Геннадий Адольфович Кернес. И по результатам конференции эти тезисы, материалы, которые подавали студенты, они были отправлены ему. В этом году ребята разрабатывали проекты совместно вот Денис с департаментом жилищного хозяйства, многие ребята представители коммунальных предприятий. И эти проекты, во-первых, у нас получается двойное сотрудничество. Во-первых, ребята они могут реализовать свой потенциал, а во-вторых, город получает хорошие проекты, которые в дальнейшем могут быть реализованы. Так, это хорошая думка. Дениса тема міського туризму активізувалася останнім часом. Яку роль може зіграти молодь у та молодь та студентство у розвитку міста Харкова? Ви знаєте, я вважаю, що Харків це молодежний однозначно. І будь-які нові, які інноваційні, я не знаю, може, мероприятия, може, ще якісь, що стосується нашого міста, нужна орієнтуватися тільки на молодіж. Конечно, не нужно забывать о постоянных жителях, потому что у нас очень много приезжих. Но что касается туризма, я считаю, Харьков – это лучший город для молодежи. Анастасия, участь у таких конференции и та спроба властные власный инновационный проект для вас – это хороший опыт? Конечно, очень интересный и важный опыт, потому что я студент, и как бы разрабатывая свой проект, я прежде всего ориентировалась на таких, как я, студентов. Вот. и очень было интересно м, продумать, как бы собрать все функции, которые важны для нас: это и, и обучение, и э, получение образования, и, собственно, проживание, да, и как бы досуг, да, как проводить свой. И, собственно, все эти функции я попыталась собрать в своем проекте. Так, дякую. Олена, я гадаю, это вы. какую роль молодь и студентство может сыграть у развития миста Харькова? Мы все хотим сделать наш город лучше, наш город чище, красивее и уютней. И для этого в нашем университете ведется очень большая работа. В первую очередь, конечно же, так как мы студенты, преподаватели, это научная работа для того, чтобы с научной точки зрения определить, как же мы можем улучшить жизнь в нашем городе. Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Гадаю, що подивившись на ваш приклад, наша молодь обов'язково приєднається до вас та також буде займатися чимось цікавим для себе. А можливо, хтось відкриє для себе цікаве заняття у розробці інноваційних проєктів. Я нагадаю, ми спілкувалися зі студентами Харківського національного університету міського господарства, авторами кращих студентських інноваційних проєктів у сфері розвитку міста та території. Ефір програми Молодіжний портал триває. Залишайтеся з нами. года вот прошло, а все как вчера. Как вспомнишь, наберешь. Привет, как твои дела? Вот опять закурил. Наверное, не забыл. Ну ладно, не грусти пока. Я сам как-то до утра опять схватил простуду. Все форточки, сквозняки. Да нет, еще не встретил, может быть, но вдали. В окне мне ветровой, я тебе не вслух. Куда прикажешь деть три года, что до этих двух? А мне бы до утра по мокрым тротуарам Идти встречать рассвет с одной тобою рядом Зачем, скажи, зачем так долго длится ночь? И как же мне прогнать дурные мысли прочь? А мне бы до утра забыть про то, что где-то с работы ты идешь совсем к другому человеку. опять на поезд в другие города Да что-то не выходит, мой дубль номер два Опять погода дрянь, то слякать, то минус семь а мне бы окунуться, да так, чтобы не совсем А сколько там твои, хоть с кем-то да по пути Нет, не хочу пытаться два раза здесь не пройти А мне бы до утра, хотя бы до шести ну все, давай, пока, забудь, прости. А мне бы до утра по мокрым тротуарам идти встречать рассвет с одной тобою рядом. Передавай привет! Так багато слів, так багато цитат, афоризмів, висловлювань. Ми готуємо для вас найважливіше з них. У рубриці мотиватори розкриємо кращі корисні поради життя. Наполегливість долає будь-яку перешкоду Леонардо Да Вінчі. Світ сповнений краси. Від нас залежить зовсім небагато помічати її і берегти. Творчість найвеселіша праця та найтяжчі веселощі. Життя молоді дуже інтенсивне, але ви знаєте, є нагода для паузи та відпочинку. Ще о 16.30 уся молодь Харкова дивиться програму Молодіжний портал з вами була я, Катерина Тригуб. На сьогодні, все, дякую, що були з нами. Незабаром побачимось.